Меня зовут Бенген и сегодня ребят у нас новая рубрика, новое видео. Ребята, это просто же как круто. И наша рубрика будет называться топ-5. Как видите, перейдем собственно к первому факту. Эээ... Вот у нас желтые яблоки. Обычный собственно, сундук. И как видите, это просто необычный сундук. Это супер большой сундук. Как видите, здесь он по бокам он обычный. А в середине он супер необычный. И как же его, собственно, сделать? Давайте уберем его. Берем эти яблочки. Сейчас возьмем, собственно, сам сундук. Берем. И мы вот так ставим. Потом мы сейчас пропишем команду. И вот, собственно, ребят, та самая команда. Counter V. И, собственно, сам сундук. Вот он. Даже могу еще раз. Вот, смотрите, убираем это. Он обычный по серединке. Здесь ничего какой то нет. Даже могу здесь а так его поставить. Писаю. Э, так, теперь встаем на этот блок. Открываем чат. И прописываем данную команду. И вот, собственно, сам блок. И, ребят, большой сундук. И мы переходим, собственно, к следующему факту. Этот факт у нас называется Кулер. Посмотрите, какой он красивый. Но это он еще маленький. Я вам покажу его большим. Вот, собственно, он. Давайте сейчас, вот, допустим, сейчас остановим короткое замыкание. И посмотрите, какой он большой, какой он классный. Самая лучшая штука для интерьера в вашем доме как же вы Берете два повторителя на репитера, включаете их на полную. Вот так. Теперь берете redstone, по бокам его вот так. И красный факел. Э, ну, и вот так быстро ставите и убираете. Вот началось замыкание. Теперь идет у нас дальше. Проводите redstone ставите командный блок и прописываете, собственно, команду э, salmon-ender-crystal, вот, э, вот. И у нас начинают испавниться, собственно, те самые кристаллы. И вот, собственно, что у нас выйдет, когда он в больших размерах. Это, конечно же, не напомню, но посмотрите так себе, норм, я думаю И вот это у нас будет постоянно, это шу-шу-шу. Ну, давайте остановим, чтобы не чат 3. Да? Все, ребят, я очистил себе чат. Идем дальше, у нас секретный флагмоджен, третий факт, и вот он как, собственно, выглядит вы его могли здесь заметить. Это мой теперь типа логотип. Типа. Вот. Э -э Секретный флаг можно. Как же он крафтится? Вот такие, собственно, виды. Э -э можно на любой вкус сделать. Я вам сейчас это, собственно, и покажу. Берете золотые яблоки. Любый, любой флаг, который вам только нужен. И, собственно, крафтите. Причем вы можете крафтить независимо в каком месте будет стоять флаг или вот так вот. Или яблоко. Вот. И розовый баннер. Потом у нас красный. Фиолетовый. То есть маджанта и яблоко. Вот. Они в своей красе. Абсолютно. На ваш вкус крафтите какой вам только надо. Ну, а мы переходим к следующему. Это у нас тортик врелл. Вся ложь, ребят. Тортик врелл. И что же нам понадобится для этого? факта? Собственно, скрафтить сам тортик. И вот, смотрите, я вам покажу. Достижения. И вот, если у вас выполним все достижения до тортика, и вы его крафтите, Смотрите. Как-то, собственно, так. Вот, краски. У нас все должно получиться. Ой, все ребят, наоборот. Не так. Серьезно. А, ребята, я вспомнил, кажется. Это выбрасываем. Это раз, два и вот так. Серьезно. Ладно, ребят, сейчас я поставлю на паузу, и мы посмотрим точный крафт тортика. И все же вернемся к этому тортику. Так, ребята, мы возвращаемся. Я, собственно, посмотрел. Это у нас крафтится, собственно, все вот так. Яичко посерединке. И все вот так. Вот, собственно, тортик. И получаем ачивку Зелай. Ребят, дела это Пасхалка к игре Портал. Не помню уже точно, ребят, в первой или второй части вроде. И, собственно, там на каком-то где-то была эта пасхалка The Life. Когда вы проходили уровень или что вам говорил, типа, робот какой-то. Ну не знаю, если вы это знаете получше меня, то поставьте обязательно лайк и напишите в комментариях, как оно действительно красится. Кстати, бедра возвращается. Идем дальше. Пятый факт. Символы галактического языка. Э, собственно, здесь ничего нет. Давайте возьмем вот, допустим, это. Вот сюда запихаем. И как видите, тут есть такие символы различные. И это символы галактического языка. Допустим, у меня здесь как-то есть перевод и вот такая штука, собственно. И а у вас, наверное, он будет или нет, я, честно, ребят, не знаю. И, собственно, вы можете найти в интернете, прописал символы галактического языка, они у вас будут на экране. Давайте, смотрите. И вот, собственно, все, ребят, наш выпуск подходит к концу. У нас, собственно, первая серия. Э, все как бы норм, все чики-пуки, пики, все окейшки. Ну что ж, ребят, пожалуй, на этом закончим. Ставьте лайк за новый это, собственно, тот же сцен, но я его перерисовал, перерисовал, да, к лету, поэтому поставьте лайк. Ну что ж, подписывайтесь на канал, с вами был я, всем пока-пока.